Я маму мою обидел. Теперь никогда-никогда из дому вместе не выйдем. Не сходим с ней никуда. Она мне в окно не помашет, и я ей не помашу. Она ничего не расскажет, и я ей не расскажу. Возьму я мешок за плечи и хлеба кусок найду. Найду я палку покрепче. Уйду я, уйду в тайгу. Я буду ходить по следу, я буду искать руду. И через бурную реку я строить мосты пойду. И буду я главный начальник, и буду я с бородой. И буду всегда печальный и молчаливый такой. И вот будет вечер зимний, и вот пройдет много лет. И вот самолет реактивный, мама возьмет билет. И в день моего рождения тот самолет прилетит. И выйдет оттуда мама. И мама меня простит. Мама. Так, нормально? Все хорошо.